А в якому районі ви знаходитеся, якщо це теж це не є таємницею? Чи... Свіромовський район, партиза. красний партизан. Моє підрозділення, В моєму складі старший лейтенант Раченко, командир взводу Дмитро Миколайович. Прибув з 72-ї бригаду. Про це відповідних документів немає. Обороняли висоту. в течение уже э, третьей недели для мая ни Петрынки, ни Колонн. Все разбиваюсь. Генералы обещают, что будет подмога. Люди все не верят. Разбиваюсь все. Разбиваются точечным огнем. Бьют профессионалы. Э, а вот из России или из Украины? Россия. С России с Украины. А вчера э, и сегодня в прессе ей информацию, начебто, что нашим войсковым вот очень была надана какая-то якость допомога, э, провиант, боезапас был пополнен. Это я вам говорю. Минеральная вода я сам ее разливал. Минеральная вода, капуста, кукуруза, гилька, горох и речка. Все. Сколько вы находитесь в окружении уже вот в такой ситуации? Ну, ну уже третья неделя. Третья неделя, да? Ну Россия... Уже три. Я, я... Российские СМИ очень активно сегодня обсуждают, что в окруженных украинских военных массовый случай дезертирства. Отвечает ли это утверждение действительности или нет? Позавчера у нас сдалось в плен 42 человека. А сдалось в плен э, россиянам, да? Сепаратистам. Сепаратистам. Ополченцам. Ополченцам. Они себя так называют. Я понял. А какая мотивация, как вы думаете? Э -э минометные градовые огни. Я вам э -э скинул пару фотографий. То есть э -э как бьют наших настоящими. Наши э -э наши войска никаких действий не принимают. Кадровые офицеры позорвались в землянках. Идут э, э, военные действия только с землянами. Они там и сто лет ходят. Люди гибнут. Сейчас, сейчас мы вам э, скинем фотографии. Вам да, и срочники со мной сидят, 72-й бригады, ребята, которые, которым матерям сказали, что они находятся в Николаеве, завтра будут в Белой церкви. И пацаны со мной. Вот вы лично как э, военный человек как оцениваете ситуацию? Почему так получилось? вот э, посты не решают. А? Никакого нас сюда завели. Это э, это грады когда били, да? А э, факт тому, что сейчас это я смотрю фотографии, то есть ребята снимали. Да-да-да. Когда как горит, как что развивали. Угу факт тому, что кто-то на этом зарабатывает очень большие деньги на нас, на mm -hmm. людях. Нас списали. Это в Министерство обороны, что мы выведены отсюда еще полтора тижни назад. Mm -hmm. Нас тут немає. Заразумею. А сколько у вас в оточении сейчас находится, так приблизно, что это не є таємниця? Э, вы понимаете, что я такое сказать не могу. Дякую. З яких підрозділів самовиточні зараз з вами бійці знаходяться? 51-й, 51-я бригада, 72-я бригада, 24 й Кіровоград, 0666, Одеса. Чи вистачає вам взагалі зараз озброєння, боєприпасів для того, щоб... Немає да, нічого. Я, я не боюсь казати, що всі знають все. Нема нам, у нас немає хера. У нас якісь стрілкотня. Ясно, зрозуміло. На, на стрілкотню ніхто не йде. Пане Дмитро, два-три дні два, два, отакого от гню і вони підуть на стрілкотні. Немає ні в савушках, немає. Нам немає чим збити безпілотники. Хай генералам стыдно буде. Немає стріл. Немає нічого. Я зрозумів, а е, є таке от прохання. Ви можете зараз звернутися до керівництва країни, до військового керівництва, до президента, і ми будемо намагатися, щоб ваше звернення потрапило до них. вже. Ну а зараз ви нічого не хочете особисто їм сказати про те, що відбувається насправді. Е, Чесно сказати, від е, всіх людей, які здесь знаходяться, люди держаться. Люди держаться до останнього. Они ждут. Адекватного решения. Э, люди хотят в плен, никто не сдастся, как парни не э, Только на прорыв. Если будет адекватное решение нашим командирам, которые здесь стоят, э, два командира батальона, которые не выходят с окопа, с блиндажа. У них пятиэтажный блиндаж, они рулят с него. Есть такой майор Дропатый и майор и майор Войтенко, которого война очень рулит, но он выйти боится. Он людей посылает на смерть и говорит, что он охуенный пацан. А сами не вылазят. Сегодня, когда был минометный градовый обстрел, я как командир взвода шел под минометами к своему танку когда танк э, минометы свистели. Я этого не боюсь. Я уже устал бояться. Когда я пришел на место, ударили, ударили грады. Я этого тоже не боюсь. Последняя ракета от меня упала в метрах в четырех. Я живу. Меня этим не возьмешь. Я уже устал бояться. Никогда не прятался. За вот это все время я ни разу лопаты в руках не держал. Рыца зарываться, это не то. Это не мой умысел. И людей моих, люди мои спят все под открытым, под открытым небом уже месяцами. Уже все погорело у нас. Вот реально у меня форма уже развалится до того, что досушили на себе форму. 7 мая мы с как беженцы. Угу. Нету никакой ответки. То, что бьются России. Наше командование замкнулось. Ноль внимания. Команды меня. нету. Боеприпасов нету. Ничего нету. Вот это уже можно... Это, знаете, прекрасно.